Ну что ж, сегодня принесли набойку. Попросили сделать не полиуретан, потому что, чтобы не стучало. В офисе работает девушка. И чтобы гвозди не были. Конечно, пайка сложная. Плавленная резина и набойку туда, горячую. Прессуем. И пожизненная гарантия. Пока обувь не развалится, я даю гарантию, что она не отвалится. И попросили, главное, чтобы не стучало. Мы вставляем вот такую. Это самый лучший вариант. Потому что она не будет стучать. И у нее еще, кстати, вот отодралась, все поправили. Велюровую, вот это велюровый искусственный. Вот сейчас обтянули, будем делать набойку. Эта набойка делается 5-7 минут. Ну, максимум 10 минут. Любая набойка вообще делается за 5 минут. И покажу вам, как готово будет. Без гвоздей.